Сонька, там наверху капитан сидит. Дема, посмотри на меня. Че ты? Папа, это маме отдай. Конечно, сейчас. И различных талантливых людей. Сонька, По ходу движения нашего плывем? фасада сейчас будет удивительное здание. На бухте Золотого Рога Плывем. Мы плывем, все плывем. здание представляет сооружений большого вокзала, включающий в себя здание вокзала, печальный участок порта и виадук, связывающий его с Сейчас, вокзальной Сонечка, площадью подожди. Владивостока. Я маме сейчас отправлю. Два вокзала рядом. Морской, Губернарка, речка и некоторые другие Поплыли. экологические объекты Дальнего Востока. Мы идем к юго-восточному побережью Белорусского шлыка, где находятся портовые сооружения, причалы и контейнерные минералы. В 1992 году наш город стал открытым портом. И поэтому любой иностранец, который не нарушает российских законов, может обосноваться спокойно в нашем городе и открыть свое предприятие. За 20 лет во Владивостоке открылось более 13 минеральных и почетных станций. Знаете, несколько городов-побратимов. Это и японские города, и американские, китайский город Далян, один из основателей города нашего. Он участвовал в исследованиях новой для русских территорий, был начальником военного поста некоторое время в Владивосток, а также начальником порта и всех восточных гаваней. Он был одним из тех, Владивостока, а ходит более 20. И все они представляют собой архипелаг императрицы Индии. Острова впервые были обнаружены французскими и английскими моряками в 1855 году. В 1858 архипелаг впервые был осмотрен русскими моряками. Корвета «Америка» под командой. Это полуостров Назимова, в районе мыса Новосильского. Общая длина его 1885,5. Сонька, помашите нам.
Помаши Что я? маме. Проходим мост. Нет, сейчас закатывай. Мне это еще надо Вот мы с вами в Северо-Турецком заливе, крупном внутреннем заливе северного берега залива Петра Великого, нашего Японского моря. Впервые залив был открыт английскими судами, Винчестером и Барракудой, и назван именем Наполеона III, племянника императора Наполеона Бонапарта. Залив был нанесен на карту впервые экипажем парохода корвета «Америка» и подробно описан экипажем клубера «Стрелок» в 1869 году. Океанариум. Проплываем океанариум. Соня, скажи, куда мы приплыли? Куда? Еще раз. В океанариум. Говори, да. Проплываем океанариум. Поплываем океанариум. Он такой. Океанариум, да. Сейчас, а то батарейка просто села, не сохранилась.
казармы и небольшая рабочая служба. Также подчинена 270 населенных пунктов. Такой же Попова и Рейников, расположенные на одноименных островах архипелага Императрицкой Симфонии. канатной дороги. Увы, канатную дорогу пока нам не построили. А вот волшебный мост появился здесь у нас. В конце 2012 года состоялась наша чистая грядет а с ним дороги и мосты. Танцевали в Тихом океане, и мощным планом громоздил, освоить мост лишилось Сюзанне, Чевелика, географического мосту, на Академии это точно. Вот. А мы с вами... Ты, который говорил, пиратский корабль. Вот он стоит. По правую сторону от нас находится один из них. Фрегатов, которые сейчас базируются на территории города Владивостока. Перед вами знаменитая паллада, которая совершила уже несколько кругосветных путешествий. Она приписана к морскому университету имени Геннадия Ивановича Невельского. Это один из двух судов. Вторая надежда сейчас у нас ушла в плавание, а вот палладой вы можете полюбоваться. А поскольку сейчас находится одна из
Идем, потому что мы вообще вон там должны быть. Это нас просто сюда прокатили. Смотри, где-то должна быть. Перевода не военного. Океанского флота противовоздушные корабли, которые охраняют не только наш Приморский край, а также весь Дальний Восток от побережья Хакасского района до Камчатки. У самого большого океана охотный город, сохнет под дождем. В бухте, как многоводные потоки, стремительно сливаются в воду. Но самый лучший город на Востоке, но даже гости дальнего встречают дорога, в тот миг, когда он якорь дает, ревниво, вот таким замечательным вдохновением я хочу закончить нашу морскую программу, экскурсию «Морской закат». So tell me that you're